Алхамдулиллахи Раббил Алямин. Вассалату вассаляму аля ашрафил анбияи валь мурсалин. Набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Аллахумма аллимна ма янфa'уна ванфa'на бима алламтана ва зидна илма. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сегодня я хотел бы поговорить о достаточно распространенной проблеме среди мусульман, да и в обществе в целом, да. И я очень надеюсь, что я тоже не подвержен этой болезни, но все же, как говорит Аллах Та'аля, Аллах Субханаху ва Та'аля, «Фадзаккир фа инна дзикра танфа'уль му'минин», и напоминай же, поистине напоминание приносит пользу верующим. И надеюсь, что это принесет пользу всем нам. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в одном из своих хадисов, и этот хадис приводится в сборнике Сахих аль-Бухари и Сахих аль-Муслим, где сказано, признаки лицемера 3. То есть всего существует 3 признака лицемера. Если он говорит, то он лжет. Если же он что-то обещает, он нарушает свое обещание, не выполняет. И если же ему доверятся, то он поступает вероломно. В другом же хадисе есть подобный же смысл, но там добавляется еще и 4-е качество. Посланник Аллаха говорит, 4 вещи, если они соберутся в человеке, он, говорит, будет полным чистым лицемером. И если же в нем будет хотя бы одно из этих 4 качеств, то в нем будет продолжать оставаться качество лицемера, пока он не избавится от этого качества. Первое, если он что-то говорит, он лжет. Если он что-то обещает, он не выполняет. Если же он дает обещание на выполнение, дает доверие, заключает какой-либо договор, он поступает к этому вероломно. И если он станет спорить, то он приступает все границы. То есть, когда начинает спорить, начинает ругаться, не может спокойно обмениваться мнениями, не может спокойно выяснить проблему, да? Он начинает ругаться, кричать, приступать к границе дозволенного, ругаться, и даже иногда, к сожалению, доходит и до мордобоя. И что я хотел сегодня с вами сказать, уважаемые братья, это сегодня хотел я вам сказать по поводу невыполнения обещаний. То есть, субханаллах, на сегодняшний день слово человека, оно настолько стало легким, что он может наобещать там 100, 200, 300, тысячи различных обещаний, и при этом даже на секунду не задумается о том, чтобы исполнить эти обещания. И поэтому, уважаемые братья, вот это вот и есть один из признаков судного дня, да? И вообще, даже просто с логической точки зрения, просто как человек, да, то, что человек, когда обещает и не выполняет, как будто он цену своих слов намеренно занижает. И вообще исчезает цена. Его же, по идее, никто не заставляет обещай то, обещай это. И более того, сейчас мы с вами узнаем, да, что когда человека заставляют, принуждают к какому-либо обещанию, и он не выполняет, то на нем нету греха. И это не обязательно к исполнению. Никто не заставил, никто его не ругал, не бил, не пытал, клещами со рта, с языка не вытягивал эти обещания. А он обещает, собственноручно, самовольно обещает, и при этом не выполняет. И поэтому вот, иншаллах, сегодня на татарской хутбе, да, будем говорить про обещания, данные Аллаху. Что будет с человеком, который пообещал Аллаху что-то выполнить, дал обет, назр, и при этом не выполнил, при этом его не сделал. И поэтому, уважаемые братья, это очень-очень плохое качество, которое, к сожалению, изо дня в день распространяется. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, подчеркнул, что это качество лицемера. Хочешь быть похожим на лицемера? Пожалуйста. Болтай что угодно и при этом не исполняй. Не хочешь быть похожим на лицемера, не хочешь в себя вобрать все качества лицемера, тогда будь добр, знай цену своим словам. И
по всякой ерунде, по всяким каким-либо пустым словам не раскрывай рот. Ведь все мы с вами знаем, да, что большинство причин, из-за которых человек окажется в аду, это то, что он говорил своим языком. Это то, что выходило у него изо рта. И поэтому, уважаемые братья, если мы будем следить за нашими словами, если мы будем стараться контролировать наши обещания, соблюдать наши договора, все, что мы произносим, в этом будет только лишь большое благо. И этим самым человек только лишь обезопасит себя или же будет стремиться обезопасить себя от гнева Всевышнего Аллаха. И поэтому, уважаемые братья, ученые, когда разбирают эти хадисы и говорят, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, если он обещает, не выполняет, то есть качество лицемера, да, значит, когда ты что-то обещаешь, ты должен быть уверен в том, что ты его выполнишь. Ты должен всеми своими мыслями, всеми твоими желаниями должен быть устремлен к тому, что ты это сделаешь. И вот это вот намерение, как раз-таки оно и должно быть в тебе, когда ты что-либо говоришь. Иногда некоторые братья после обещаний говорят «иншаллах», если пожелает Аллах. На самом деле это очень благие слова. И даже сообщается, что Абдуллах ибн Мас'уд, сподвижник, когда что-либо обещал, он говорил, после этого добавлял «иншаллах». То есть, во-первых, он стремился выполнить свое обещание, потому что это мы, как сказать, которые далеки от времен пророка Мухаммада, мы приближены уже к судному дню, да, у нас столько различных смут. Это среди нас может распространиться то, что мы не выполняем обещания. Однако тот человек, который был с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, все его сознательное пророчество, который прошел все возможные битвы и был с пророком до самого последнего, да, и что он, когда говорит, что-то обещает и говорит «иншаллах», от этого мы понимаем, что он только желал исполнения своих обещаний, но при этом обезопасил себя, что если вдруг получится какой-нибудь форс-мажор, чтобы он не искуплял свою клятву, не делал каффарат. И как ученые сказали, тот, кто добавил после своей обещания или даже клятвы, сказал «иншаллах», то на нем нету обязательства искупить свою ошибку нарушения клятвы. Это первый момент. Но второй момент, имам Аль-Ауза'и, рахимахуллах, да смилуется над ним Аллах, он сказал, кто дает обещание, говоря словами «инша Аллах», и при этом у него в сердце намерение не исполнить это обещание, это, говорит, слова лицемера. Это, говорит, человек, он, по сути, говорит, совершил поступок лицемера. Понимаете? И поэтому, вот, к сожалению, да, в некоторых арабских странах на сегодняшний день слово «иншаллах» как раз таки и стало, да, тем самым маркером, показателем, что если тебе свой собеседник говорит «иншаллах», да, «букра иншаллах», там, да, «завтра», это означает то, что это еще не скоро будет вообще произойдет, если вообще произойдет. К сожалению. И это плохо. И мы это должны исправлять. И, альхамдулилля, конечно же, мы должны желать и говорить «иншаллах» после каждых наших слов, да, но при этом должны быть уверены в том, что мы его исполним, мы его выполним. Также ученые говорят, так каким образом также обезопасить себя, чтобы не давать ложные обещания, неисполнимые обещания? Когда ты хочешь что-либо сказать, что-либо пообещать, не говори «я обещаю», скажи «я надеюсь», «арджу», «я надеюсь», «я постараюсь», «я приложу все возможные усилия, но не могу дать обещания». Вот это вот уже ученые говорят, это приемлемо и это является допустимым. Потому что, когда человек говорит «я сделаю», «обещаю», «вахда берем», да, то и не выполняет после этого, он автоматически попадает под этот хадис. И даже у нас, у татар есть такая поговорка, да, «вахда иман», говорят, да, твое обещание – это твоя вера. Нету обещания, значит и вера где-то там гуляет у тебя, но не с тобой, да. И поэтому, уважаемые братья, нужно, когда мы что-либо говорим, стремиться к исполнению, и при этом, если мы не уверены в том, что мы исполним, да, нужно хотя бы сказать «я постараюсь»,
Я надеюсь, что это сделаю, я выполню то-то и то-то. Аллах Субханаху ва Тааля во многих аятах в Коране призывает нас, чтобы мы исполняли свои данные обещания. В суре Маида, первый аят, Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Я аюхаллазина аману, ауфу биль укуд». О те, которые уверовали, выполняйте свои договора, выполняйте свои обещания. Где-то ты обязался что-то сделать, где-то ты пообещал что-то сделать, выполняй. Всевышний Аллах сам тебе призывает: о, те, которые уверовали, исполняйте, выполняйте. Никто же тебя насильно подпись ставить не заставлял, никто же насильно тебя не обязывал: пообещай мне то-то и то-то там и так далее. Да? И при этом зачастую, даже когда просят нас что-то либо пообещать, у нас есть выбор. Ну, в жизни случается так, что наши жены просят нас что-либо пообещать, да, во время никах особенно. Да, наши дети нас просят что-либо пообещать. И в этот момент, когда нас насильно не заставляют, у нас всегда есть выбор. Согласиться с этим обещанием, либо не согласиться. Дать обещание, либо сказать: я буду стараться, да, но не гарантирую исполнение или выполнение. Поэтому, уважаемые братья, это призыв про Аллаха Субханаху ва Тааля. Также Аллах в суре Марьям в 54-м аяте упоминает пророка Исмаиля, сына Ибрахима, алейхиссалям, который является праотцом нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Аллах сказал: «Вэзкур фил китаби Исмаиль», и упомяни в книге, в Коране, Исмаиля. «Иннаху кана садикаль ва'д», он был правдив в своих обещаниях, «ва кана расулян набия», и он был посланником, пророком. И поэтому, уважаемые братья, качество верующих, качество пророков, качество посланников, которые упомянуты в Коране, они для всех нас являются образцом для подражания, к которому мы должны стремиться. Также, уважаемые братья, ученые говорят, по каким причинам можно не исполнять обещания, или же, если по-другому выразиться, что должно произойти, когда неисполненное обещание, за это на человеке греха нету. Сразу вам скажу, за невыполнение обещаний записывается большой грех. Это не просто маленький грех, это большой грех. Почему? Потому что есть различие между малым грехом и между большим грехом. И ученые говорят, все, что упомянуто в Коране или в Сунне, с целью порицания этого поступка, с целью, то есть когда Аллах приводит, или посланник Аллаха приводит в пример неверующих, лицемеров и так далее, обитателей огня, или что с ними произойдет в судный день, эти все признаки указывают на то, что это дело является большим грехом. И исходя из этого, в этом хадисе посланник Аллаха говорит: качество лицемера. Значит, эти 4 вещи, которые были упомянуты, являются большими грехами. Почему? Потому что посланник Аллаха сравнил это с чем? С лицемерием, с качествами лицемера. И это является признаком, знаком равенства. Значит, эти дела, эти 4 качества являются большими грехами. Но в жизни иногда случаются обстоятельства, когда человек не выполняет свои обещания, и при этом, по милости Аллаха, это не будет записываться как большой грех, и это не будет считаться признаком лицемерия. И, во-первых, ученые сказали, это забывчивость, нисьян, когда человек забывает что-либо выполнить. Аллах Субханаху ва Тааля в Коране, в суре Бакара, в последних 2 аятах, приводит мольбу верующих. То есть верующие будут просить Аллаха, и они скажут: «Раббана, ла туахидна ин насина ау ахтана». «О Господь наш, не взыщи с нас, если мы позабудем или если мы ошибемся». И в хадисе Кудси, в священном хадисе приводится, что Аллах ответил на эту мольбу. И Он сказал: «Наам, я принимаю эту мольбу». И это показывает нам, уважаемые братья, что если человек забудет выполнить, исполнить свое обещание, на нем нету греха. Но, когда он забывает 1 раз, когда он забывает 2 раза, 3 раза, 5 раз, 10 раз, 20 раз, что можно сказать о ценности этого человека? Что можно сказать о ценности слов,
этого человека, если он постоянно забывает, да с ним просто потом дел просто иметь не будут. С ним то, что он будет обещать, да, это все равно склерозник какой-то, постоянно все забывает, что мы говорим, да, ничего не исполняют. То есть люди уже не будут его воспринимать всерьез. А для мужчины это, ну и для женщин тоже, да, это является таким существенным таким уроном для его имиджа, для его репутации. Если он постоянно забывает, постоянно не помнит, да, но если не помнишь, запиши тогда на бумажку, запиши, в телефон свой запиши, в календарь, в заметки, там, я не знаю, на руке себе напиши, если уж прямо до такой степени все забываешь. Поэтому, уважаемые братья, то есть один раз, два раза это приемлемо. Но когда это случается систематически, постоянно, то цена слов этого человека, она стремится к нулю. Ее становится просто мало. Также ученые сказали, вторая причина, из-за которой не будет греха, это когда человека заставляют, когда вынуждают что-либо сделать. Это называется икрах. Икрах, когда человека заставляют, то есть угрожая его жизни, угрожая его здоровью, угрожая его благополучию, или же когда он из-за каких-либо обстоятельств не может выполнить, допустим, пообещал человеку прийти в 11, встретиться где-нибудь там, да, прийти навстречу, и при этом, когда выходил из дома в 10:30, и он заранее вышел из дома, застрял в лифте, да? Лифт поломался, и все, он оказался заперт в этой ситуации. Он же теперь не может там продолбить стену, там, я должен выполнить свое обещание. То есть обстоятельства, и это, как правило, форс-мажорные обстоятельства, которые препятствуют выполнить твое обещание. Вот за это тоже нету греха. Что касается принуждения, икрах, когда заставляют, когда под вопросом жизни и смерти, по причинению вреда там и так далее, запрещают человеку что-либо сделать, то это тоже, уважаемые братья, не является грехом. Не является грехом и не записывается как качество лицемера. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в одном из своих хадисов сказал: «Поистине Аллах не записывает моей умме все то, что они совершили по причине ошибки, по причине забывчивости и по причине икраха, по причине принуждения». Если их принудили, да, то это действие, это последствие, оно не записывается. И если вы почитаете сиру пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи, да, и положение сподвижников, именно мекканский период, вы увидите, что некоторых сподвижников заставляли говорить даже слова неверия под угрозой жизни и смерти. Да? И они, к сожалению, сказали эти слова. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, когда увидел это и услышал от них, что они сказали, да, вот, да, история с Аммаром ибн Ясиром, когда его заставили поругать Аллаха и возвеличить идола. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, пришел к нему, и Аммар плачет. Аммар очень сильно был опечален этим. И посланник Аллаха спросил у него: а в это время у тебя в сердце что было? Что ты чувствовал в это время? И Аммар ибн Ясир говорит: в это время мое сердце было преисполнено верой, преисполнено иманом. И тогда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, сказал: о Аммар, если придут еще раз и заставят тебя сказать эти же самые слова, скажи. И поэтому, уважаемые братья, это является тоже показателем того, все, что совершил человек по причине принуждения, не засчитывается, не записывается и не берется в расчет. Также, уважаемые братья, последняя причина, и на этом закончим. Последняя причина, когда можно не выполнять обещание, если обещание содержит греховное. Если обещание содержит оставление какого-либо ваджиба, если обещание содержит ослушание Всевышнего Аллаха. Когда, например, в жизни случается такое, родственники ссорятся между собой, да, поссорились, погорячились все мы люди, и потом один говорит: да я к тебе никогда больше не приду, я тебе обещаю, тебе больше никогда не приду. Я не буду знать ни тебя, ни твою жену, ни твоих детей и так далее, и так далее. Это, безусловно, это греховные обещания. Почему? Всевышний Аллах призывает нас поддерживать родственные связи. И поэтому для верующего говорить такие слова нельзя. И если он сказал, он не должен их исполнять. И это, иншаллах, не записывается. И, конечно же, человеку нужно покаяться за такие слова, потому что он не должен произносить подобные греховные. И, уважаемые братья, на этом остановимся. Иншаллах, продолжим на следующих уроках. Субханак Аллахума бихамдик. Шаду алля иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.